Ты расплывешься небом голубым, волной реки коснешься у причала, и я жива присутствием твоим, прости меня, когда не замечала. Ты пел в лесу мне песни соловьем, травою мягкой ног моих касался, на плечи лился озорным дождем, лучами солнца нежно улыбался. Прости меня, не ведала тогда, не знала о тебе, увы, ни слова, пока как гром не грянула беда, пока не затряслась с земли основа. О, как я жить! О, как же без тебя могла я жить! Как я дышала, я не понимаю. Как можно в нелюбви людей любить? Как умирать, спасения не зная? Теперь повсюду голос дивный твой, я узнаю в веселых птичьих трелях. Я просыпаюсь с благостной зарей, ты всюду рядом, в радостях, в потерях. Над пропастью бездонной на руках меня несешь, хранишь, оберегаешь. Твои следы, все эти облака, ветрами легкими над головой летаешь. Коснусь ладонью вербы у реки или обниму березы ствол древесный, ведь это ты касаешься руки, ты всюду рядом, мой Господь небесный. Теперь тебя повсюду узнаю. Пришла весна прекрасным пробуждением. Ты всюду рядом, как тогда в раю. Ты здесь со мною каждое мгновение. Аминь.